Привет, дорогие друзья. Ну вот мы и близимся к завершению нашей стройки. Дома уже благодаря Анюте обросли уютом. Они прекрасны как снаружи, так и изнутри. И мы с радостью с вами делимся тем, что мы принимаем гостей. К нам приедут наши любимые родители и другие очень любимые и близкие друзья. Реально, ты умница. Ты поняла. В прошлом году ты, пока сопела, батя снимал чернику и красил себе ротик. А теперь ты кочегаришь вовсю сама. Быстро работаешь. Одинаково. О, Анна Александровна, это вам яблоко. Руки аккуратно. Больно. Уже встретили несколько групп друзей. Заходом. Да, и сейчас сами кайфуем, завтракаем в чистом поле с Юшечкой, красотушечкой. Так, потрескивает костер, прям красота. Мы трапезничаем здесь на природе, на большом столе, который сам своими руками сделал. Вот, очень помог Батыр, наш бригадир тоже собрал практически все. Кайф, какой кайф же расслабиться после стройки, уже просто сесть и позавтракать на этой природе. Ты по-другому совсем ощущаешь это место и отдыхаешь. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Настал тот момент, когда дочь одевает мои украшения, а колечко на пальчик ноги. Лея. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's be free. Ты моя умница. Где? Крути, батя, да, крути. Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts.
Прибор для кофе. Ух ты, благодарю. Мороженое с кофе. Пробовали когда-нибудь? Мы вас не благодарить теперь, Алексей Витальевич. Вот именно так Алексей Витальевич делает столы. Собственными руками. Ручная работа. Какие-то столы классные получаются. Один мы уже заценили, с друзьями сидели. Как будто ты это откусила кусок. На вкус попробовала. Ого! Я так могу, Пать? Лео, у папы волшебная машинка. Волшебная машинка. К нам приехала в гости мама! Привет, мама! Туту? Это что значит, Александр? Ну что, мамуль, поехали смотреть, что мы там натворили? Ну, поехали, конечно, раз я приехала. Поехали. И первое место, куда мы приехали, это Ладога, на Ладожское озеро. Мамочка прогуливается, отдыхает, мы дышим чистым воздухом. Здесь такой простор и горизонт, уходящая вода. Вообще классно. Еще раз? Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights up. Dive with my own doubts. Прыгска! Прыгска! Дай. 3, 2, 1. Ого! Так я сама, батя сама попробуй так. Ну что, мама с нами отказалась ехать. About to leave, already packing. Вот и настал уютный вечер. Мама уже в гостевом домике отдельно легла спать, а мы с Анютой уютно сидим у костра и обсуждаем прошедший день. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. Завтрак на природе с мамочкой. Ать, привет. Будем есть сейчас дыньку. Прошу вас, маман. Мерсис. Девочка готовит нам яичницу. Сейчас будем сидеть тут на природе и лакомиться вкуснятиной. Dive with my own doubts. Там пили, да? Ой, тоже там пили, да? Дяденька пилой. Да. Дяденька пилой, да?
Somehow we can't miss out. I'm done living life with the lights. I'm done with my own doubts. Дочь поняла фишку, что можно легко собирать ягоды с ведерка. А счастье полного ведерка было так близко. Ну, дочь выпрашивает. Вот оно, счастье. Хорошо ягоды собирать, Лей? About to leave. Только дождик прошел, тут же солнце выглянуло, и сразу же туман, испаряется вода. Такого в фильмах не увидишь, красота какая. About to see the world in action. What we can be. Life with no distraction. Лия радуется, потому что едет дед. К нам приехал дед, это круто. Сейчас будем готовить шашлычки, гулять всей семьей, отдыхать, кайфовать, общаться. Как же классно жить за городом. Die with my own doubts. Здрасте, здрасте. Наши любимые приехали. Что-то туман вообще тут делает чудеса. Красота такая вечерняя. Что, пойдемте шашлык есть? О, Жух. Лея, садись, Жух. поедем шашлык есть. Я пойду оттуда сфоткаю. Держись крепко-крепко. Держишься? Freeway, Bonnie and Clyde. A classic cliche. We're on the run. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. Классно, классно. Забыл, подумал. Лея, пошли кушать. Пошли. Начиналось с того, что дали ребенку мячик поиграть. Но наши мужчины, деды, папа решили, опа, вспомнить, как они раньше играли. Мое ощущение, мнение, что любая еда, приготовленная на костре, во-первых, сам процесс готовки на огне, это очень приятно для мужчин особенно. Но и сама еда получается, по моему мнению, такая заряженная, очень вкусная и аппетитная. Батя мастерит мне новые светодиоды, ходовые огни такие. Тоже подарок мне привез. И мы доделываем еще дренаж. Сейчас проложим дренажные трубы, и участочек будет сухой, классный, в любое время года, что очень прибавит комфорта. This is what we waited for.
Сигнал подавай. Иди, подавай сигнал. Молодец. Now looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde. A classic cliche, we're on the run. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Died with my own doubts. У нас в гостях суперблогер. И мы завтракаем на свежем воздухе. Лиюшка самая первая запрыгнула за стол и, нахмурившись, всех ждет, пока мы сядем. А Анна Александровна, наша Анна Ангельская любимая, приготовила нам такой вот вкуснейший, красивейший завтрак. Лея уже вилкой прям накалывает. Спасибо, зайчонок. Ай, красота. About to leave, already packing. Come with me. Дорожные работы, как сказать, затягиваются. Ну, я привык это со строительством, конечно, что все больше сроков. Но здесь, походу, у нас дороги будут не через неделю, не через месяц, а, наверное, к снегу только. Вот. Также должны подвести воду и сделать столбы с освещением. Но будет зато совсем уютно и круто. We'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Died with my Проект этого дома я назвал «Куб», так как он имеет прямые формы, похож на, ну, почти на куб, да, имеет такие лаконичные формы. Вот такие вот отделки окон получились, очень симпатичное сочетание цветов, по крайней мере, мне очень нравится и девочкам. Вот, и сейчас именно в этом доме мы живем, а второй дом используем как гостевой. Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde. A classic cliche, we're on the run. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Также и завершается отделка второго дома. Этот проект я назвал «Нордик». И используем мы его как гостевой только потому, что внутри есть лестница, и второй этаж не сильно ограничен. А Леечка у нас очень любит лазить по всяким новым местам, все изучать. Именно поэтому мы этот дом позиционируем как гостевой. Но он не менее уютный, я бы сказал, даже более романтичный. Всегда радостно принимать гостей и показывать им все наши новшества.
бригада, которая кладет асфальт, подготавливает подушки, все выравнивает. Очень классные ребята. Они очень ответственно подходят к делу, работают достаточно, как сказать, плотным графиком. Иногда даже выходные, иногда даже допоздна. Но все равно некоторые моменты, отсутствие щебня нужной градации или поломки техники, вставляют им, конечно, палки в колеса. Ну и нам всем, потому что мы все желаем эти дороги получить побыстрее и ездить по гладкому, классному, красивому асфальту. Но все равно в любом случае он нас ждет впереди. Так что это большая радость. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life. Едем провожать Надежду. Она сейчас ночевала в нашем гостевом домике. С радостью сейчас узнаем ее мнение, как же ей спалось и как же вообще гостилось. Скажи, как тебе вообще поездка? Да, и как так получилось, что ты к нам приехала? Вообще твоя история очень, мне кажется, вдохновит всех на то, чтобы сразу не просто принимать решение «хочу», а «хочу» и действовать. Ну, я увидела отклик, точнее, увидела у тебя сторис, что приглашаем гостя. Я сама тогда находилась в Москве, и думаю, хорошо. Почувствовала какую-то радость внутри, отклик, думаю, я соберусь. И я была там в Московской области, был один храм, куда я зашла, и икона, которая меня поманила, это была Ксения Петербургская. Тогда я точно приняла решение, что я еду. И, в общем-то, все получилось. Пришлось нам организовать все процессы с няней, с ребенком, с бабушками. Но я здесь, я не жалею, потому что я давно за вами наблюдаю, и мне интересна здоровая психика, ответственные люди, которые развиваются, которые идут в осознанное супружество. Для меня это такое прям вызывает восхищение, который мне пока не знаком. Вот поэтому я здесь как ученик. Здорово. А меня очень восхитил поступок Нади, потому что мы еще не сильно публиковали, как у нас домик выглядит, какие у него условия. Я просто публиковала фотографию дыни на фоне поля и написала, что ждем в гости. И Надя, не спрашивая, какие у вас там условия, если там туда-сюда, она просто сказала «хочу». Я сказала «приезжай». И вот Надя здесь. Настолько это восхищает, когда человек отвечает за свои слова и берет ответственность за свои желания, потому что именно это дает нам энергию, силу и вообще просто веру в себя, и дальше действовать, творить и реально становиться творцами своей жизни. Леша еще восхищается, что у Нади и ребенок в Кирове, и няня в Кирове, и как это все получилось организовать. Все получилось, да, мне понадобилось это около суток, чтобы со всеми договориться, все решить, принять решение. Но в день отъезда из Москвы у меня отменялись рейсы в Питер 4 раза. Обалдеть. В конечном итоге я все-таки ночью села на Блаблакар и приехала. Это, вы знаете, как сила желания. Это круто. И давай коронное. Как тебе у нас? Как тебе домики? Радостно. Домики вообще просто восхитительные. Они очень аккуратные, и они настолько продуманные и эргономичные, что как в доме хорошо не хочется выходить, так и на улице тоже прикольно. Поэтому вот этого дисбаланса не бывает, когда ты, знаешь, в деревенском доме. То есть здесь абсолютно все не так. Он очень облагорошенный, очень эргономично продуманный. Один домик с двусветным пространством, с лесенками, второй домик приятного цвета и формы, кубический. В общем, такое чистое место и очень комфортное. Тебя поманила дыня, и ты приехала в Питер. Классно. Так что спасибо вам за эту поездку. У меня, знаете, что вроде ретрита, что отпуск, что-то вроде тренинга личностного роста, все вместе. Мы восхищены твоей смелостью вообще, что ты просто взяла, так и приехала. Я думаю, это пример будет для всех, чтобы жить не логикой и тем, что можно, нельзя, там, опасно, не опасно, хватит, не хватит, а жить по сердцу, жить чувствами, действительно, куда манит, куда хочется, куда вот радость ведет, туда и идти по зову души. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out.
Наконец-то есть возможность спокойно погулять, полетать по просторам, по полям, по лесам, отдохнуть. Позже я с радостью поделюсь с вами обзорами 2 домов, подробно их рассмотрим. Внутри и снаружи расскажу, как я их строил, из чего они состоят. Ну а сейчас мы просто кайфуем и наслаждаемся, потому что у нас вот такие красивые поля рядышком, за ними течет река Вьюн, и это, конечно, просто вау. Ну что, все? Давай это. Ну давай как-нибудь это. Главное серьезно масала попить. Проверьте эту модель, не мешает пить масала. Мешает, стукается вначале. Если полная чашка, можно пить, а больше серединки уже будет не попить. Ой, хорошая вентилируемость. Сесть имею. А к нам приехали очередные гости. Это наши друзья по пузу. Мы вместе ходили с пузами и развивались, готовились к родам, потом встретились. Это было очень здорово, очень классно. Сейчас вот малышки тоже иногда вместе тусят. Но я не про это, а про то, что сейчас мамы на чили, отдыхают, расслабляются. А папы тусят с детьми. Мы свое отработали. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Опа! Молодец моя! Ай, молодец. Эй, так висеть могу, и так могу висеть, и вообще висеть могу, так, та-та-та. Лея. Таки развлекаемся. Ритуально сжигаем вещи Алексея, Вещи, Алексей, не вещи, Который- Алексей, а которые он рабочую. строил. Форму рабочую, друзья, мы наконец достроили 2 этих прекраснейших дома, от которых я просто тащусь. И всех приглашаю, кто в Петербурге, заранее пишите в личку, приезжайте в гости. Поделюсь этой прекрасной радостью от этих построенных проектов. Надеюсь, Аня разделяет мою радость. Да, я разделяю очень эту радость. И насколько это ценно и важно заканчивать проекты, ставить точку. И сегодня мы ставим точку в нашей классной глобальной стройке. Ура! Свобода!